Так, всем привет! И снова с вами в студии Rainbow DX на канале посылки из Китая. Всем привет, дорогие друзья и подписчики моего канала. И мы с вами давно не виделись. Ну, не так уж и давно, но давненько. Так как мне почему-то не приходят посылки, либо их где-то задержали, я не знаю. Ну ладно, ко мне пришла вот такая вот посылочка небольшая. И я бы также хотел открыть ее с вами, друзья. Давайте начнем. Я не знаю, правда, что в ней, но сейчас увидим. Приступим. Как всегда, наш не очень острый ножик рвет беспощадно пакеты. Так, дальше вытаскиваем вот такую вот замотанную вот так. Э. Так, дорогие друзья, вот я заказывал набор для ремонта электроники, мобильных телефонов и разных устройств. Вот. Сейчас мы поближе посмотрим комплектацию его. Уберу это лишнее. Так. У меня на канале также будут выходить видео о починке разных электроприборов. Так как я, не очень знаю, но любитель. И не всегда это у меня получается, но я некоторые видео также буду вылаживать. Так что подписывайтесь на канал и ставьте колокольчик, чтобы не пропустить видео следующие. Так, разряжается у меня телефон. Сейчас я быстренько вытащу комплектацию. Так, продолжим. Мне пришлось остановить видео, так как мой телефон полностью разрядился. Так, а в комплекте у нас пришли вот такие две пластмассовые штучки. Не знаю, как они называют. Для того, чтобы вскрывать телефоны. Так, дальше. Вот такая вот присосочка. Честно говоря, не знаю, для чего она. Напишите в комментариях. Так, вот такой вот ключик для сим-карты, флешки. Дальше. Вот такие вот две. Также для дальнейшего вскрытия крышек. И вот такие отвертки. Так, их тут раз, два, три, четыре, пять штук. Да, 5 штук. Честно говоря, они мне не очень понравились качеством. Прислали также
только минус и шестигранные. Остальные все шестигранные. И то две одинаковые. Вот, посмотрите. Нет фокусировки. Очень плохо. Ну, в общем, они вот эти две одинаковые. Ну, ничего. Так уж и быть. Отвертки у меня где-то есть другие. Но вот эти запчасти не понадобятся. Ну ладно, а на этом обзор закончился. Всем удачи и всем пока. До новых встреч.